Побыстрее давай Я сказал, побыстрее. Ребят, минутка внимания всем Молодежь Минутка внимания всем Президент нашего футбольного клуба Игорь Михайлович Цуркис Сделает первый удар по мячу И мы начинаем работать с вами на новом футбольном были востребованы в молодежной команде, в первой команде, радовали болельщиков своей хорошей игрой. Но перед тем, что я сделаю, да, ребята, я вам хочу пожелать, чтобы не все из вас станут большими великими футболистами, но рядом со мной стоят действительно великие футболисты, которые делали славу на этом поле тренировались и выросли в больших футболистов. Это Владимир Мунтян и Алексей Михайлович. Юра Петрулин, который Сережа... Сережа Журавлев, да, ну тут и... Валерий. На... Валерий. Чубака, который воспитал это поле, чтобы вы могли тренироваться на хороших полях. Хотя в вашем распоряжении поля и в конче заспи, и вы знаете, что вы сейчас будете заезжать по возрастным категориям в наш лагерь, который находится рядом с конче Заспой. Поэтому я вам желаю всем успехов, чтобы вы стали настоящими мужчинами, прежде всего, гражданами нашей страны. Но если получится, стали хорошими футболистами, которые будут ковать славу великому клубу Динамо Киев. Спасибо вам. Мяч маленький. Куда не Я могу сидя, ребят. Туфли. Туфли.

Ирго, зараз в прямом эфире, одразу вас уже дивиться несколько сот человек. Хотелось бы, по-перше, за Сергея Реброва запитать. Зараз, ну, вы, мабуть, читаете в интернете, дуже багато кто поддерживает его, и дуже багато... Ну, не, пам'ятаєш, на навіть, когда в последний раз от, тренера Динамо, который уходит, настолько позитивна была Ну, вы знаете, я уже сказал клубному сайту, я сам очень сильно поддерживал Реброва, и у меня состоялся с ним в понедельник разговор. И я до последнего ждал, что все-таки его решение будет другим. Почему? Потому что на протяжении даже сезона, неудачного сезона, я все время предлагал Реброву продлить контракт. Но он настолько порядочный парень, что э, он не видел, он прямо говорит, я не вижу мотивацию у себя уже с этой командой что-то сделать. Должен прийти ли новый главный тренер или поменять определенное количество футболистов, что при, по определенным причинам мы сегодня сделать не можем. Поэтому, он, мне кажется, что он поступил абсолютно честно, правильно. И я его поблагодарил за проделанную работу. И вечных чемпионов не бывает. Мы под его руководством я его назначал. Я, я очень рисковал, согласитесь. Он нигде не работал, ни на посту главного тренера. Но ему удалось. Удалось за счет своего трудолюбия, за счет своего характера, такое же, как он демонстрировал характер на футбольном поле. Он стал тренером. Я могу с уверенностью сказать, что он идет, пошел отдыхать достаточно уже квалифицированным специалистом. И импонирует то, что он по-прежнему говорит: я отдохну, поеду в клубы. Я договорился, буду смотреть э, на тренировочный процесс. И кроме всего прочего, я вам хочу сказать, что на этом же его карьера не заканчивается, вы поймите правильно. И тот же Гвардиола, работая со звездной командой Барселоны, уходил, и другие тренеры. Э, сегодня футбол э, очень э, такой вид спорта, который выматывает. А у него есть семья, есть дети. Поэтому я его благодарю. Ему низкий поклон. Еще раз хочу сказать, то, что он сделал. Он проделал огромную работу. Он выстроил, вертикаль в клубе. Вот это поле, которое мы сегодня открыли, это тоже благодаря ему. Это он один из первых, который приехал сюда, в детскую спортивную школу, и увидел то, что нам детям создавать более комфортабельные условия для того, чтобы они росли. 10 баллов, если взять за три сезона, средняя оценка, какая будет для Сергея Станиславовича? Если взять, вы имеете в виду максимальную сутки? оценку. Десять. Я считаю, что я бы я бы лично, как президент клуба, который с ним работал, бы, поставил бы ему максимальную оценку. Десятку. Десят. Ну и главное, может быть питання, кто наступний тренер Динамо. Тому що всі зараз говорять одно призвище постельно называется Ацкевич. Давайте мы не будем спешить. Я когда подпишу, вы узнаете это. Я думаю, что даже произойдет сегодня, поэтому пока подпись не стоит под контрактом, и мне нечего комментировать, вы знаете, пожалуйста, приезжайте в клуб. У меня состоится последняя беседа. И то, что говорят, наверное, это правда, но мне надо для того, чтобы подтвердить, так это или не так, поставить подпись под контракт. Ну, то есть, Хацкевич, а сейчас не подписанный контракт, пока еще. А зараз багато говорять про Шавковський, Лужний, ще різних людей. Тобто ми говоримо я, про головного тренера, чи буде заговориться система. Я говорю тільки про про головного тренера, а головний тренер буде підбирати собі команду. Коли я підпишу з ним контракт, він нам объявит, з ким він буде працювати, з ким йому буде працювати комфортно і з ким він буде выстраивать вертикаль в дальнейшую клубе. Ее выстраивать особо не надо, ее надо сохранить. Ее надо сохранить вот такое настроение ребятишек. У нас есть возрастные категории. Я хотел бы отметить, что у нас все... возрастные категории находятся на первых местах. Я надеюсь, что они выиграют чемпионаты и в этом году. И у 21, у 19 у нас есть большая перспектива, есть будущее, если мы будем ставить акцент. Но в это надо тоже вкладывать и деньги, и силы, и здоровье, для того, чтобы наша молодежь росла. Ви казали, що Рибров хотів з вами узгодити якісь чи гарантії отримати, що команда може далі розвиватися. В принципі, які от системі зміни очікують? Тобто він не отримав від вас якісь гарантії. Смотрите, так розумію, Рибров не ставив вопрос вообще ні о чому. Рибров прийшов і сказав, що він має відпочити, що у нього пропало вот это вот адреналін, виділення адреналіну. Он не ставив вопроси ні по трансферній політиці Ми з не обсуждали. Ми не обсуждали з ним вопроси. дальнейшее функционирование наших подразделений, как в клубе, так и в футбольной школе. Он просто для себя принял такое решение. Почему? Потому что если бы бы где-то бы сомневался бы, уходить ему не уходить, я вас уверяю, я бы его убедил бы остаться. Игорь Михайлович, уже известно, кто покинет клуб из игроков, с кем мы не будем. Мне сложно говорить, мы ни по одному игроку пока не имеем никаких предложений, в том числе по виде того, что пишут, что мы уже чуть ли не деньги не получили. Я думаю, трансферное окно откроется буквально на днях, и мы будем информировать, если нам будут поступать предложения, то, естественно, мы будем продавать, тогда будем покупать, это естественный нормальный процесс. А джуниор Marais, вы собираетесь у него заканчивается 1 июля контракт, и мы его ждем на сборе, если до 1 июля китайский клуб, у которого стоит опция на его покупку, не изволит его выкупить. Кравец вернулся. Я с ним провел буквально позавчера беседу, он остается в клубе Киевского Динамо. Я ему сказал, больше никаких арен. Если будет предложение по тебе, пожалуйста, я считаю, что это тот футболист, который нам может, нам может помочь. То же самое касается Беланды, то же самое касается Бакани. Если не будет никаких предложений, они наши футболисты, они вернутся и будут доказывать, что они по праву могут попасть в основную систему. Михайлович, ми моніторимо весь інтернет, скажемо чесно. Зараз багато про Хацкевича говорять, але далеко не всі. Навіть більшість каже, що знову тренер з динаміцьким серцем, знову той, хто грав, хочуть якісь радикальніших змін, тренера з за кордону. Ми не можемо сьогодні, ну я маю на увазі про клуб дозволити тренера якось такого солідного з за кордону. Чи ви все-таки хочете цю систему, щоб була динаміка і продовжувалася? Во-первых, тренер давайте говорити чесно: тренер з за кордону має бути не просто тренер з за кордону, а тренер з яким-то іменем. который чего-то уже добился. Почему? Потому что э, брать просто тренера, потому что он иностранец, я в этом не вижу никакой необходимости. Естественно, придет тренер какой-то с именем, он захочет поменять команду, наверное, усилить эту команду какими-то э, игроками серьезными, я не знаю. Даст это свои плоды или не даст, я не, тоже не знаю. Но сегодня э, время с финансовой точки зрения не то, чтобы э, делать такие шаги. Говорю так, как оно есть. Если сегодня... Футбольному клубу. Те, кто пишет, хотят помочь, хоть одной гримой, мы, мы их приглашаем. Сегодня самая главная задача сохранить команду, сохранить тот боевой дух, который был в команде на протяжении двух чемпионских сезонов, подключить молодежь, талантливую молодежь, которая и тренируется, и сегодня доказывает, что она видит перспективу попадания в основной состав. Вот это задача. Что касается Хацкевича, кому-то нравится, кому-то не нравится. Когда я назначал Реброва, тоже не нравились. Говорили, что он физрук, нигде не работал. А он доказал с первого же сезона, что он может выигрывать золотые медали и медали ложить в Кубок. Ответственность-то все равно лежит на мне. И вся критика, которая будет, если у Хацкевича или у любого другого тренера не получится, все равно будет лежать на мне. Я эту ответственность несу. Как президент клуба уже 20 лет и буду ее продолжать нести дальше. Поэтому меня это не пугает. Кто что говорит? Кацкевич, если ему удастся поставить игру команды, которая будет радовать наших болельщиков, попасть в Лигу чемпионов, то я думаю, что все будут довольны и будут ему аплодировать. Я говорю, Павел, сейчас Леонид Крачук начинал, он сказал интервью, что идет тиск на финансы Динамо. В принципе, сейчас по Приватбанку много там говорят. Вы вернули деньги, не вернули. Какая сейчас ситуация? Стабильная или нестабильная? Не, вы же видели, я ни разу не поднимал эту тему, не хотел бы ее поднимать. Мы находимся сегодня в судах, это длительные процессы. И мы прошли уже кое-какие инстанции. И думаю, что когда мы закончим наши судебные процессы, то я скажу, я об этом буду говорить. Мы цивилизованно находимся в судах, не надо будоражить обще общественность. Клуб функционирует, работает, поэтому мы будем продолжать работать и делать свое дело. Игорь Михайлович, не так давно все видели кадры, как Франческо Тоти прощается со своим родным клубом. И у нас вот был актуальный вопрос с прощанием Александра Шелковского и Гусева. Будет ли прощание? Мы, планируем, мы планируем, э, планируем Опять-таки согласовать даты, сделать обязательно Шавковский, Гусев, да и многие другие ребята, которые уходили, заслужили этот прощальный матч. Мы его сделаем. Мы хотели бы, чтобы этот матч проходил при полном стадионе, чтобы это не было как-то сделано искусственно. Мы с Сашей на эту тему как раз разговаривали, когда весь интернет писал, что он идет в штаб работать Киевского Динамо или еще не главным тренером. Мы проговаривали эти моменты, и он сказал, что надо подумать. И он готов тоже к этому матчу. Естественно, это наша легенда. Мы обязаны его проводить, и мы его проводим. К сожалению, так как провожали Франческо Тоти, у нас нет матча в чемпионате Украины, согласитесь, чтобы мы могли так провести Александра Шаховского. К сожалению, даже матчи Динамо Киев Шахтер не собирает сегодня полный стадион. Ну, такое время, мы его должны пережить. Мы стояли у истоков 90-х годов возрождения нашего всего украинского футбола. Я надеюсь, что нам удастся, если в нашей стране наступит мир, порядок, и спокойствие, и злагода, то нам удастся наш футбол поднять на более качественный уровень. Что сегодня важнее всего? Не золотые медали даже киевского Динамо, а важнее всего поднять наш футбол на качественный уровень, потому что эти молодые ребята, которые растут, чтобы они от нас уже не убегали. Мы говорим о том, что мы сегодня не приглашаем кого-то каких-то звездных легионеров, более не менее, которые могли бы усилить наш чемпионат. А вот эти ребята, мы должны к ним бережно относиться, поэтому вы видите какое количество детей тренируется сегодня. Я, я уверен, и в Манеже сегодня дети тренируются. У нас эм, школа одна из лучших, я считаю, в Европе, где созданы такие условия, где не созданы везде. Но, кроме всего прочего, это детки киевляне, у нас еще есть академические группы, которые на постоянной основе каждой возрастной группе ночуют здесь, живут, питаются. І тренуються. Ігор Михайлович, Ви ви запросили Хацкевича, хоча от є українські тренери, наприклад, про яких багато говорять. Вернодуб може будь-яким момент піти в топ Горчука Закінчиться контракт з габолою. ну вже закінчився. Є маркевич який без роботи. Хтось із них взагалі був у списку вашому. Ви розглядали чи у вас хацкевич був номер один розуміло? Ні, я я розглядав. Я не хочу говорити з теми, я не хочу говорити э, з тими спеціалістами, з которыми я розговорював. Я розговор. Э, С некоторыми специалистами, которые по тем или иным причинам, то ли контракт их связывал, то ли еще что-то, они не могли возглавить киевское «Динамо». И я вам скажу честно, вот я через несколько часов, я надеюсь, подпишу с Хацкевичем контракт, я это не скрываю от вас, поэтому мне Хацкевич импонирует, мне импонирует то, что он хочет работать. Опять-таки, очень важно, что он хочет работать, он он не критикуя работу Реброва, а наоборот, ее восхваляя, говорит, мы должны ничего не рушить, подправить и выйти на качественный новый уровень. Считаю, что у нас есть хорошая боеспособная команда. А как ей не быть, если на сегодняшний день, за последние два года, у нас ушел только один футболист. Это центральный защитник Драгович. Все. Подходит там э по рекомендации Реброва, там нашей селекционной службы, мы взяли Пантича, мы взяли Кадара. Если эти футболисты не подходят под уровень игры Киевской Динамо, значит они окажутся на скамейке, а будут играть другие. Или мы попытаемся приобрести. Самое главное, чтобы новый тренер ознакомился с командой, четко сказал, какие футболисты ему нужны для того, чтобы он выполнял задачи. Игорь Михайлович, а чи залишив Сергей Рубров рекомендации своему наступнику, или, возможно, вы с ним проводили системный анализ, все-таки, по первой команде? Насколько мне, насколько мне известно, Рубров разговаривал э, с Хацкевичем, и они находятся в нормальных э, дружеских, можно сказать, отношениях, поэтому я думаю, что секретов нету, и вся научная группа у нас работает во главе с Козловым, который никуда не уходит. И все выкладки, все, что надо для главного тренера, думаю, я думаю, что получит он в течение одной секунды, когда он это потребует. Игорь Михайлович, буквально в эти минуты происходит заседание клуба в премьер лиги Что вы ждете от этого заседания? Ваш комментарий по ситуации с клубом, с футбольным клубом «Десна»? Как... Ну, то, что произошло, происходит с «Десной» – это бред, это позор нашей федерации. Просто позор. Вы меня поймите правильно, что сегодня по праву команда, болельщики, завоевали право участвовать э -э, в соревновании, они боролись, они бились, была радость в этом городе. И вдруг каким-то решением людей, которые просто-напросто, извините меня, ничего не делают, а приходят на свою работу, они своим решением решают, верят, включить вместо этой команды, включить э -э Выше дивизион. Так мы сегодня работаем по какому праву? Сегодня командам не надо бороться. Мы показываем, что сегодня у нас в футболе не спортивная конкуренция, а заседают чиновники в своих кабинетах. И поэтому протесты болельщика десны э, они абсолютно правильные. Да, есть моменты, э, что... Э, Десна Чернигов не предоставила тот бюджет, который надо предоставить для существования в высшем дивизионе. Но подождите, дайте возможность людям, может они поправят, может они найдут, дайте 10 дней, дайте 15 дней. У нас до чемпионата еще есть время. Послушайте, то, что сегодня происходит в нашем футболе, это просто беззаконие. Еще раз я хочу сказать, по матчу Полтава, который не был сыгран, это было полное беззаконие. Мы играли в Крапивницком, если вы помните, и потеряли вообще все шансы на чемпионство. Мы играли на кочках. Но когда вышел Ребров, я ему задал вопрос, Сережа, ну мы могли же инспекторов пригласить. Срочно вы приехали, вы приезжаете за сутки, вы могли выйти на поле понимая, что на этом поле играть в футбол нельзя, что он, оно травмоопасное. У нас играет достаточное количество игроков в сборной. И обратиться с соответствующим письмом Федерацию футбола у нас были сутки. То не Ребров на это ответил, то количество болельщиков, которые должны были прийти на стадион, мы знали, что выкуплены почти все билеты, он говорит, это был бы им плевок в лицо. Мы проиграли. И на этом была поставлена точка уже в борьбе за первое место, вы согласитесь. Но мы играли на этом поле. Почему? Потому что если мы не будем играть в таких городах, где люди по праву завоевывают место, то мы никогда не поднимем наш украинский футбол. А кого мы хотим обмануть? Мы хотим искусственно втянуть за, за уши Верес, потому что они показали, что у них больше бюджета. А потом окажется, что у них вообще ничего нет. У них точно так же нет стадиона. Но в Дисне Чернигов, насколько мне известно, стадион реконструируется полным ходом, а там не делается ничего. Ирина Михайлович, можно еще по детской стране. Как известно, испанские специалисты. У них, по-моему, по имени информация информации, контракты заканчивают. Ну смотрите, они работали три года, выставка, он мы знали заранее, за два месяца, что он уходит. Почему? Потому что э -э, который был в детской спортивной школе. Все, что касается остальных тренеров, но ну, это не моя парафия, там уже должен, причем э -э, он хочет пригласить какого-то, опять-таки, иностранного специалиста под эту работу. Все, и руководить какого-то иностранного. Александр Алексеевич, это главный наш, он, глав... главнее его нет.